Ну и сейчас перейдем еще к одной такой важной проблеме, которая беспокоит многие семейные пары. Это храп. Как можно от него избавиться? Храп – это мы слышим звук, а апноэ – это остановка дыхания во время сна. И у храпящих людей таких остановок во время сна бывает от 50 до 500 за ночь. Какие причины могут быть, которые вызывают храп? Во-первых, это лишний вес. Лишний вес приводит к тому, что возникает отложение жира не только на тех местах, на которые мы видим, но и в глотке, корень языка. Во время сна сужается просвет глотки, и мягкое небо прилегает к корню языка, который поднимается кверху и сужает просвет глотки, и возникает остановка дыхания. И действительно, вот этот вот блок, это затруднение дыхания может помочь лечению лор-врач.